Алло. Алло. Привет, Юрчик. Алло. Привет. Привет. Ты можешь говорить? Да. А что там? Как твои дела? А вспоминал тебя, я не знаю, чуть ли не через день. Что, что Вспоминал тебя через день, говорю. Что, серьезно? Ну да. Был ну, там, повод? Ну да. Там на Майдане то, у чувака там руку что-то там или проткнуло, или пробило, блин думаю, блин. А ты что, на понимал. Майдане? Не, ну не у меня, не, я не на Майдане, я там нейтралитет. А, этот, а друзья почти все на Майдане. ну не все, там многие друзья, особенно экстремалы там мои, знаешь, повлазили в угу. эти все схемы. Дочку пришлось вывести, представляешь, с экстремалами лазила на Майдане. Ого. Да, одела свой розовый, розовый вейкбордический шлем, знаешь mm -hmm. И в нем на Майдане, я говорю там, говорит, иди тебе розовый шлем, тебе твоя дочка, я говорю, там, ну, говорят, она к подружкам ходит. Потом проверяют точно, мой ребенок, блин, это, грузит эти мешки, помогает там что-то строить баррикады, так я там ее, вот, 16 лет, блин, так я ее там, этот... Ну, ну что, риская молодежь у нас прогрессивная. Ага. Вы, ну это не они друзья, а то пошло пошла такая тема, что там кто-то одному этот ру, руку, э, скажи мне, если пуля на вылет вот сквозь ладонь проходит, да? Но, но. Э, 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 это вот она задевает сухожилия, там много в ладони сухожилий. Ну, сухожилия, сгибатели, разгибатели. Ну там сосудистые пучки, там и нервы. То есть э, кисть считается самым таким хорошо иннервируемым э, ну местом. Ага. Ну сквозное ранение, оно лучше, чем слепое, но все эти колотые ранения, все там огнестрелы, то все, они плохи чем, что маленькое входное отверстие, и оно ага. закрывается и внутри там нагнаивается. Ага. Ну, короче, боятся в больницу идти. Ты потому что говорят, что у вас там забирают их, да? Ну, у нас не забирают. Не забирают? Я а? не ну так, у нас есть указание, типа сообщать, кто из Майдана. Ну. Угу. Юра. Ну понятно. Ну, короче, что? люди боя... люди люди боятся заниматься занимаются самолечением, блин. Ну, это потом это где-то неделька пройдет, вторая и поплывут они все, ну, к нам. Потому что те, что полегче, то позаживают, а то, что потяще, будем разгребать мы. Ну, уже осложнение. Да. Слушай, uh -huh. а надо будет как-то мне подъехать или тебе проконсультироваться. Там у меня просто несколько человек, вот, вот такими вот, ну, как бы, которые, ну, там, то в голову ранение, то, ну, как в голову ранение, попала эта пуля, но резиновая, uh -huh. вот, э, снесло там половину, там, что-то там, височное, ну, не снесло, а такую рану сделали глубокую, там, ухо задело, там, и все остальное. Знаешь... Порвало, знаешь, mm -hmm. ну, то есть порванное, ухо порванное, знаешь. Вот это ну голова, плохо. голова это не мое. проконсультировать проконсультирую. Если там что-то серьезное, то найду людей, которые посмотрят, полечат. Ну да, я просто так, так чтобы их там не позабирали, потому что ну действительно, вот как ты говоришь нагнеение не начнется, и потом будет жопа. Что там Люда, ты мне скажи? Ну там распереживалась на тебя, сейчас уже нормально все. Нормально, то есть там, голова не беспокоит больше? А, да вроде. Ну она же ко мне приезжала, ты в курсе вообще или нет? Конечно, конечно. Я же тебя тоже тогда ехал и уже на выезде встретил. А, я понял. Вы нашли его? Да, нашли. Не, просто у меня есть человечек, который мог бы пробить. Ну, смотри, нашел. Мне уже, уже дали, дали телефон, дали это, пока не отвечают, но там просто Ну ладно, ладно, то не по телефону нюансы. То нюансы, которых я не хочу слышать. Да, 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 Понятно. У тебя ну, все хорошо. нормально. Да, у меня все нормально, только я сижу, через день вспоминаю тебя. Ну сейчас сейчас стало, вот это были боевые дни, блин, так у меня там просто там отдавал на медикаменты кучу денег, блин, чтобы ехали. Просто я, я, я так и говорил, что давайте там какие-то перекиды семьи. Ну я там где-то консультируются, где там на, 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 на Майдане есть этот ага. А, говорю, там они там, там ну, что-то там чинились немножко. Вот. Но потому что я тоже так подумал, что если там ну, такие вот они падают падают, а там штыри, вот эти металлические, знаешь, оружалые. Да. И они там натыкаются на эти штыри, там протыкают себе ноги, там все остальное, ну, блин, и при этом не обращаться в больницу, потому что это залили зеленкой и все. Там, ну, это же Ангрена может быть, правильно? Ну да, флегмона может быть. Ну у нас же хлопцы ездили туда, тут, тут тоже по рассказу. Я не ездил, брехать не буду. Потому что ну, у меня свое видение этого мира. Угу. Ну, когда мне сказал на что надо срабатывать, то я ему так показал. То, что я ценнику показывали. А, да, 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 да. Я буду делать так, как я считаю, нужно, да и все. А, ну ну да и что? вообще ж существует же еще и там как тайна гиппократа и вот эти все, да. Ну, Юр, все на словах, существует и у ментов. Правильно? Ну да, Это все слова. Просто каждый для себя выбирает по жизни как он все. Ой, блин. А что у тебя как бизнес? Как бизнес, как, как у всех. Как у всех, сворачивается. Понятно. Мне только... ничего всех. хорошего не говорится. Угу. Замирание происходит, страну боятся складывать. Ну, пока решится эта вся проблема. Угу. Ну, если к там проблемы тоже, они там... Там рассказывают, сколько там в сутки теряет, фирта ждает и все так. Это тоже, ну, короче, никому не выгодно, это все противостояние, короче. Да, но ну, только же видишь, что оно не, неизвестно, чем закончится. Экскали, а пока оно экскалируется, говорится, да? Угу. Ладненько, Юр. Давай, радуйся. Хорошо, дорогой. Я, я, я смотри, там, там мы потихоньку, тогда это, я просто узнаю, если у кого есть осложнения, так я отправлю к тебе. Хорошо, вот. не вопрос. Да, да, да. Да. А если там все пройдет, про вот про, про это так. Ты <говорит> там, <говорит> там, там, голову несу никуда, хорошо? Не, не, я туда даже ногу не, не, не <говорит> У меня я, я же бизнесмен, у меня тут полно своей работы. <говорит> хорошо, давай, внимайте, радуйся, давай. Ага, давай, давай, пока.